Так, здорово. Так, ребята, всем привет. И сегодня я вас научу вот так вот свистеть. Вот так вот, да? Без какой-то воды вам рассказываю. Значит, так, заходите, нажимаете F10, настройки, управление. И здесь мы ищем вот свистеть и биндите на какую кнопку вам удобно. Я не знаю, на какую обычно кнопку биндить. Я тоже на рандом поставил чисто кнопку, которая вроде как не используется. Ну, короче, вот так вот. Все, давайте, короче, я играю на сервере Rainbow, вас жду, промокода у меня нет, потому что я бомж, всем удачи, давайте, играйте, ребята. Кстати, смотрите, что у меня есть. Да-да, ребята.